Зараз я хочу вам заспівати пісню на гармонії мастера Хорошилова, надзвичайно сильного майстра, через якого пройшла не одна гармонія, в якої необикновенний звук, необикновенне звучання, неповторне. Таких гармоній дуже мало, які пройшли через руки майстра Хорошилова. Пісня називається «Летят перелетные птицы в гнездовья». Летят перелетные птицы в гнездовья, на ширю полей, над простором лесу. Они приземлятся в родные гнездовья и вырастают шумливые птенцов. Летят эти птицы широким разливом, и грустно становится мне от того, что стоит гнездо перелетные птицы, а я человек не имею его. Гордился собой и своей красотой. Над берегом тихим стоят березы, и девушка рядом стояла со мной. Пила я тогда по шагам некрасивой, и стежки дорожки вдоль завели. Была еще третья коза, лазенивой, была и четвертая, а годы сушили. Сынишка вдали от меня подрастает, украсились губы усами уста. Он песен моих никогда не читает и пишет в анкете: не помню отца. И внуки у бабушки в гости пришли, а я в этот вечер стою одинокий.
думаю, думаю, и мне часто снится, и грустно становится мне от того, что стоит гнездо перелет. Ныне птицы, А я же человек, не имею его. что стоит гнездо перелет. Ныне птицы, а я человек, не имею его.